попадется, серебро еще попадается, золотом туже. Хотя эти говорили, что за лето там один на Троещенском, то есть два колечка поднял. Два колечка. А сколько сейчас золото грамм стоит? И так, чтобы самый... Ну, 2500 минимум. Сколько? 2500 грамм минимум. 2500 грамм? Да. У меня был день в этом году, что я утром вышел, поднял белое 6 грамм и поднял. И вечером поехал в гидропарк еще 2,2. Ничего себе. Круто было то есть но больше куда не приедешь блин нифига то <laughs> есть ну, один олег а 2500 это ну это как бы распространенное или надо знать у, у, самые классные какие-то места там не знаю лампочки да да, да сдавать это классика цены то есть это а как классика бы, это... да да, да 2500 плюс 63 доллара то есть я вот одолжил человеку ну, деньги одолжил то есть он мне залог оставлял по цене 60 там ну, вообще 65 даже оставлял уже там мушки такой всякое такое видение оставлял mm -hmm. ну, я уже отдал ему деньги вернул ну. а серебро сколько сейчас 40 40 гривен да. раньше оно как мусор я его просто в банку бросал но сейчас там у меня ну, где-то полтора литровая банка полная Фига себе, полтора <свят> литровая банка, но если за сезон, ты говоришь, 250 грамм, то это, конечно... Вот, вот было хорошие сезоны, то есть это 300, и притом самое интересное, было 1 к к один к 3 в золоте. Один к 3 золота. Да, ну, а я... этого и 300 грамм серебра. Но это было, я же говорю, это вот 4 года назад. Это до военные годы, когда народа было. А сейчас, ну что, ну дай бог, чтобы насобирать и 50 грамм. Но все равно интересная статистика, прикольная. Сейчас серебра больше, чем золото. Ну, я сейчас думаю... больше появилось, блин, всякой шмурги нержавейки всякого вот этого говна и, и появилась что еще с 925 клейма то есть это медь медь то есть ты его реально даже ну, гидростатическим взвешиванием то есть определяешь ну блин больше 10 плотность ну что это может быть серебро а хуй там медь ничего себе медь медь покрывает толстым слоем толстым слоем серебра и все и Ха. и тяжело бы даже этим ну, Метод, метод, ну, гидростатическим взвешиванием даже тяжело определить. Как Ну, для золота там 12, 14, 16, 750. то есть, А для серебра обычно там 11. Ну, считая там всякие там мульки, чтобы в серебре могут быть, там, пустоты где-то воздух попал. то, такое, то там 10,5-11. Это плотность, 11, да? Да, плотность 11 угу. грамм. Э, ну, кубический сантиметр. Интересно. Ну, я думаю, что у Вани, наверное, показатели побольше. Это если ты говоришь, у тебя в жирные, сытные времена было 1 к 3, 110 золота грамм да. и 300, то у Вани, наверное, я думаю, этот показатель может в два раза больше. Я не знаю, сколько в общем. То есть, ну, это его золото. Не, я по -по просто вот по продуктивности, он, есть, он это молодой. Когда находит, показывает, то есть, когда я нахожу, я показываю. То есть, в последнее время... То есть, ну, у него там было, он показывает. То есть, а у меня пока, ну, бзда. То есть, да, даже поехал там за Киев, я не знаю откуда, ну поднял, по-моему, 0,25, маленький такой этот, и все. То есть больше на бензин потратил, чем... Ну, 150 километров, Ого. А серебряное колечко попалось еще там громадичное. Конечно, на бензин больше пошел, то есть, чем этот. Ну, я не считаешь, то есть, ну... Получается, что это да, но рано или поздно что-то большое может... Не, быть, ну понятно, если это, это любимое занятие, да. то ты уже там, как бы... Сейчас ну... да, пока работы нету, как бы это основной, основной вид, основной вид деятельности. Можно побегать, пока не дрючат за ремонт и там за это. А производство пока стоит, поэтому да? Ну, есть возможность вот полымарить немножко, да. Ну, вчера тоже вот на верблюжем был, то есть одни монеты. И советские, и не советские, ну там... 20, то есть такое по прибойке поковырял по заходам. То есть министерка прошел как, чисто. Одну сережку серебряную. Ничего, все, что. Видать кто-то там тоже ну, ходит. Там всегда. Там вычищают его. Да, там там... самое лучшее вычищают. Поэтому Министерка очень популярное место. Да, да, есть. там. Там можно взять, можно взять, но надо искать способы более этим. Более, ну, какой-то эксклюзивный подход то есть не так как все не так как все то есть старые заходы старые пляжи или в стороне где-то или там ну или по, по той же фольге нарезаны то есть они нарезали этой фольги по ней походить то есть как бы это по ней ну Серега умудрялся то есть по ней а я вчера то есть на фольге поднял эту ну на нарезке а как по это я не понимаю что это такое по другому чирикнула и взял ну, фольги нарезали, понял, да. да. то есть ты ходишь, оно ну, все пиликает, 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 а тут по-другому пиликнуло, то есть поднял расстегнутая, такая дудочка, ну, тоненькая, полтора миллиметра, то есть, ну, я не взвешивал, просто mm. показал на ну, воздухе, ну, оно интересно не Ну, будет там грамм-полтора,